Вот и камин наш топится, горит. Пробую включить свет. Вот так лучше видно. Все красиво. Хороший огонек. Здесь уже чувствуется тепло. Значит, внизу дровничок. Вверху, как я уже говорил. Так, все красиво, все горит, все работает. Ничего никуда не уходит. Дым. Вот здесь на этом уровне где-то примерно метра уже так хорошо чувствуется тепло. Все красиво. Ну и вот задняя стенка печи. Тоже печь сейчас топим потихонечку. Вот видите, дымок. Так, если заметно, вот да, идет. То есть у нас сейчас снизу вот подсос дыма, ходит он туда вверх. Вот, все красиво. Так что объект, можно сказать, сдан.